Всем привет, с вами Сафар Никита, и сегодня я вам буду показывать, как построить камин в Майнкрафт автоматически. Мне понадобится любой блок, который не горит. Ставим вот так вот. Сюда подсчитываем 3 блока. Ставим поршень, сюда адский камень. Дальше. Здесь точно чуть не забыл, ставим липкий поршень, раздатчик. И если вы не слышали, есть один такой баг. Сейчас вам покажу. Слезьте на этот блок, хоп, и попадаете в раздатчик. В общем, ставьте здесь блок, потом здесь копайте, сюда красный факел и сюда блок. Все готово. Только в раздатчик осталось это огненные шары поставить, и все готово у нас. Допустим, давайте знак. И у нас все готово. Для декора я ображу вот так вот. Давайте вот так сделаем еще. У нас все готово, смотрите. Мы нажимаем на рычаг, хоп, у нас загорается камин, хоп, выключается, хоп, загорается, хоп, выключается. Вы так идете усталые, там, допустим, нажимаете на рычаг, хоп, присели и погрелись там, например. Ну, с вами был Берри Топ. Все, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем до скорых встреч!